Добрый день. Good morning, ladies and gentlemen. And most welcome to Volvo Trucks. It's very nice and great to be back in Russia. A little bit closer market to my heart. Russia is a very important and strategic market for Volvo Trucks. It is almost like a home market for us. Добрый день, дамы и господа. Добро пожаловать на стенд Volvo Trucks. Для меня всегда приятно возвращаться вновь в Россию. Этот рынок для нас является одним из важнейших, по сути стратегических, и мы чувствуем себя здесь как дома. We started to deliver our first Volvo trucks to Russia in 1973. And 10 years ago, we opened our very strategic production facilities in Kaluga. And that is a really big step in our very important development into this country. We have now produced more than 35,000 trucks in the production facilities in Kaluga. And this year, we have also started to export trucks from Kaluga to Europe. Наши поставки в страну начались еще в 1973 году, а 10 лет назад мы открыли собственное производство в Калуге, где был заложен краеугольный камень нашего развития в России. На сегодняшний день там произведено в сумме более 35 тысяч грузовых автомобилей. Уже в прошлом году мы начали экспортные поставки грузовиков из России в Европу. Now we will take the next big step in our development in Russia. We have signed a contract with the local authorities in Russia to start to produce, manufacture locally the I-shift transmission and the LED trucks. And by that, we will be considered as a real local manufacturer in Russia by Volvo Trucks. Теперь мы предпринимаем еще один значимый шаг. Нами подписан специнвестконтракт с руководством страны на локальное производство автоматизированной коробки передачи I-shift и газовых грузовиков на сжиженном природном газе LNG. Эта веха в полной мере позволяет назвать нас теперь отечественным производителем в России. When it comes to sales of new trucks in Russia, we as Volvo Trucks, we are the market leader among the European brands. And we hold today the number one position among the big seven, as it's called in Russia, with a market share, impressively, of 25.4%. And I'm really grateful and would like to thank all our customers for the trust that they have in us and also in our products. And also then a big thank and congratulations to the entire Volvo Trucks organization for the dedication and the good work that has been done to achieve this position. Если говорить о продажах новых грузовиков в России, мы по-прежнему находимся в лидерах среди европейских и в целом иностранных брендов. В настоящий момент мы возглавляем рейтинг так называемой «большой семерки» с долей рынка в внушительные 25,4% в этом сегменте. Я бы хотел поблагодарить в этой связи наших клиентов в России за то, что они верят в нашу продукцию. И я испытываю гордость за то, как работает вся российская организация нашей компании. Volvo Trucks is a truly global brand. And we are selling our products in the majority of the countries around the world. Thanks to our very competitive products, strong image, and an outstanding customer satisfaction, we hold a big and strong market share in all the markets around the world. Volvo Trucks является по-настоящему глобальным брендом, поставляя грузовую технику в подавляющее большинство стран мира. Благодаря конкурентоспособности наших автомобилей, сильному имиджу и высочайшему уровню клиентской удовлетворенности, мы смогли завоевать значительную долю рынка в международном масштабе. Volvo Trucks' purpose is to move the world we want to live in. We drive progress by designing solutions made by people for people. Our core values, quality, safety, and environmental care, those who are more relevant than ever. And we are setting industry standards in all these areas. We're developing strong solutions in innovative areas of technology. In our stand here at conference,
you will find an experience how we will continue to drive our progress both today and also that into the future. Компания Volvo Trucks стремится развивать мир, в котором хотелось бы жить. Мы хотим управлять прогрессом благодаря созданию решений людьми и для людей. Наши ключевые ценности – качество, безопасность и забота об экологии – сегодня как никогда актуальны. И мы в состоянии устанавливать новые стандарты отрасли с помощью инновационных продуктов в каждом из направлений нашей деятельности. На нашем стенде, на выставке Comtrans, вы можете узнать, благодаря чему мы стремимся развиваться во благо клиентов, как в настоящем моменте, так и в будущем. Our new customer portal, Volvo Connect, demonstrates how we can support our customers in all kinds of aspects by gathering services and applications in one single online interface. Volvo Connect simplifies and improves our customers' business. They can now be connected digitally, connect critical parts of their operation and find solutions in many possible new ways. At one place, one login, in one view. Наш новый клиентский портал Volvo Connect является демонстрацией того, каким образом мы способны поддерживать все аспекты деятельности наших заказчиков. Собрав все сервисы и приложения в единый онлайн-интерфейс, Volvo Connect уже упростил и улучшил рентабельность бизнеса наших клиентов. Теперь они в состоянии исправить критические области в своей работе способами, недоступными ранее, в одном месте, единожды зарегистрировавшись буквально в одно касание. Looking into the future, we as Volvo Trucks, we are making new and strong progress into the new areas as electromobility, automations and connectivity. We have combined all these three areas in a key solution that we called Vera, and you will find it here behind me. Please take a look at this magnificent product. It is really a revolution in the whole trucking industry. It features automation, cabless, electrical trucks, connected in a cloud and one control center as one part. Если мы посмотрим в будущее, то становится очевидным, что мы уже достигли значительного прогресса в области подключенного электромобильного автономного транспорта. Все эти три направления нашли свое воплощение в транспортном решении под названием Vera, которое находится позади меня, действительно революционным решением для нашей отрасли. Это автономное беспроводное электрическое транспортное средство, соединенное благодаря облачным сервисам с единым центром управления. Vera is intended for repeated operations in short distances. And we have also started a commercial operation of the Vera product with a port in Gothenburg. We have also then launched other autonomous solutions together with the Norwegian mining company Brønnøy. Focus on electromobility. We have today trucks in commercial operations. And from 2020, we will start to manufacture FL and FE electrical trucks. Vera предназначена для часто повторяющихся транспортных операций на коротком плече. Ее коммерческая эксплуатация вот-вот начнется в кооперации с Гетеборгским морским портом. Еще одно автономное решение, запущенное нами в партнерстве с норвежской горнодобывающей компанией Brønnøy. Вообще, уделяя повышенное внимание вопросам электромобильности, мы пришли к тому, что наши грузовики уже сегодня находятся в коммерческой эксплуатации. А в начале 2020 года начнется серийное производство грузовых автомобилей на электротяге моделей Volvo FE и Volvo FL Electric для ряда рынков. It is very easy today to be blown away by new technical innovations. But the most important thing is, in all aspects of this technology, for our customers. And that will improve the uptime for our customers, the efficiency, and also then the profitability. At the same time, that brings us closer to our vision with zero emission and zero accidents. That is what we at Volvo Trucks stand for and drive for, and we work for. And that is our future, and that is also then the future for our customers. Это правда, что от сегодняшних инноваций легко потерять голову.
Однако в сути все же влезают не сами технологии, а то, ради чего они созданы и как помогут нашим клиентам увеличить эффективность, снизить простой и улучшить прибыльность бизнеса. Одновременно с этим это ведет нас к перспективе внедрения транспорта с нулевыми выхлопами и нулевым уровнем дорожных происшествий. Именно ради этого мы и работаем в Volvo Trucks. Это и есть наше будущее и будущее наших клиентов. Спасибо. And now I will hand over to our managing director for Volvo Trucks in Russia, Sergey Yavorsky. Спасибо. Передаю слово Сергею Яворскому. Добрый день, уважаемые представители средств массовой информации, дорогие наши клиенты, партнеры, гости. От имени компании Volvo Group Россия разрешите вас всех поприветствовать на открытии знаменательного события. Сегодня действительно открывается ведущая отраслевая выставка Комтранс, более чем 20-летней историей. И надо отметить, что Volvo Group всегда поддерживала это мероприятие, и 2019 год не стал исключением. Рогер много интересного уже рассказал, тем не менее, я тоже хотел бы начать часть своего выступления с индустриальной истории присутствия Volvo в России. Действительно, 10 лет – это важная дата, но очень важно еще понимать, что произошло за это время. Из 35 тысяч единиц, которые были произведены за эти 10 лет, 30 тысяч составляют новые грузовики Volvo. И что важно, 10 тысяч из них были произведены последние 2 года. Мы нарастили производственный цикл с 6 до 26 единиц, и тем самым продемонстрировали в Калуге гибкость, возможность адаптироваться под реалии российского рынка, что немаловажно. Что еще случилось у нас в Калуге? В этом году вместе с юбилеем завод получил золотой статус за внедрение производственных стандартов Volvo. Это не просто внутренний титул внутри группы, это целый комплекс KPI, стандартов, которые определяют качество производимой продукции. Так вот, этот золотой статус позволил калужскому производству выйти на вторую позицию в мировом рейтинге вольвовских производств. Это значит, что у наших клиентов в принципе не должно быть никаких вопросов относительно качества производимой продукции. И я думаю, не за горами те времена, когда европейские клиенты будут просить грузовик, произведенный в Калуге. Что еще? Рогер сказал по поводу специального инвестиционного контракта. Скажу лишь одно. Я считаю, что это событие не просто важно для Volvo. Это событие жизненно важно для всей индустрии. И не побоюсь этого слова, для всей экономики России. Потому что все усилия, которые мы будем предпринимать в рамках этого контракта, будут направлены на развитие отношений с локальными российскими производителями компонентов. Мы будем углублять их технологическую компетенцию, и мы будем помогать им выходить на внешние рынки, тем самым быстрее адаптироваться в производственную цепочку. А это очень важно для экономики. Ну что ж, теперь то, что, наверное, намного ближе мне, о нашем коммерческом присутствии на российском рынке. Рогер уже озвучил, опять же, официальную статистику за 7 месяцев. Но я готов дать совсем свежую информацию, те результаты, которых мы достигли за 8 месяцев. А это 3500 единиц новой техники, отгруженной конечным клиентам. И я уверен, что эти 3500 гарантируют нам долю рынка в районе 25%, а это значит первое место среди европейской большой семерки. Ну что ж, давайте ближе к Комтрансу, ближе к нашей экспозиции. Вы уже, наверное, заметили, что в этот раз наша экспозиция проходит под лозунгом «Новый закон притяжения». И это не просто так. Я хотел бы в первую очередь обратить внимание на вот этот замечательный сидельный тягач, лимитированная партия которого была выпущена как раз в преддверии выставки Комтранс. И это является центром нашего пакетного предложения, которое уже доступно сегодня, с сегодняшнего дня для наших замечательных клиентов. И вы видите, что вот все наши продукты, да, все наши услуги, как планеты, вертятся вокруг нашего замечательного тягача. Это, конечно, и телематика Volvo Connect, это и индивидуальный подход нашей лизинговой компании Volvo Finance Восток. Это и сервисные контракты, это и обучение водителей, в общем, все, что гарантирует нашим клиентам уверенность в завтрашнем дне. Двигаемся дальше. Вот если против часовой стрелки пойти, да, то вы встретитесь со следующим флагманом
нашей линейки уже в сегменте техники, работающей на сжиженном природном газе. Я сейчас как раз говорю о Volvo FH LNG. Абсолютно схожие ходовые эксплуатационные характеристики с дизельным автомобилем. При этом владелец данного транспортного средства может получать до 50% выгоды за счет снижения затрат на топливо. Конечно, продукт непростой, и мы все понимаем, что просто так запустить его на российский рынок непросто. Поэтому мы тоже делаем правильные акценты на работу с поставщиками и с компаниями, которые занимаются и добычей, и переработкой газа, и которые, в принципе, созданы для того, чтобы решить проблему инфраструктурную. И мы, конечно, тоже делаем определенные ожидания на политику российского правительства, которая должна поддержать эту инициативу. И тогда калужский продукт LNG, произведенный в России, точно взлетит на российском рынке. Двигаемся дальше. Мы много говорили в последнее время о необходимости развивать и усилить свои позиции в ключевых сегментах бизнеса. И, конечно же, в этот раз вы тоже можете найти и на стенде внутри павильона, и на улице перед входом в павильон решения для основных сегментов экономики. Для строительной, для горнодобывающей, для лесозаготовительной, для сельского хозяйства, для каждого из этих жизненно важных сегментов экономики есть решение у компании Volvo. В России у нас говорят, что большое видится на расстоянии, и, как правило, это действительно так, но не всегда. Иначе зачем бы мы представили следующую новинку, новинку Комтранса, и она находится вот за Верой, вы видите, тут замечательный серый грузовик. Я как раз говорю о новинке производственной линейки Volvo Trucks, флагманскую кабину Volvo FH XXL. На 600 литров больше внутрисалонного пространства, на 13 сантиметров длиннее и на 25 сантиметров шире спальное место водителя, без каких-либо компромиссов по безопасности и топливной экономичности. На сегодняшний день это самая вместительная кабина, которая предлагается на европейском рынке. И все вы сейчас имеете возможность ознакомиться с преимуществами этого продукта. Однако, как вы понимаете, какой бы инновационный и высококачественный продукт Volvo не поставляла на российский рынок, без четкой сервисной поддержки, без соблюдения стандартов качества в фирменной авторизованной сети, у наших клиентов не будет уверенности в завтрашнем дне. Поэтому мы продолжаем работу над снижением простоев нашей техники. Мы предлагаем гибкие графики обслуживания. Мы увеличиваем доступность запасных частей. Но, казалось бы, что еще можно сделать в этой области, уже все известно. Однако нет. И у нас есть сюрприз для вас, для российского рынка и в этой области. Дамы и господа, я с гордостью представляю новый продукт Volvo. Онлайн-супермаркет оригинальных запчастей Volvo Group Trucks. Внимание на экран. Сделали для вас заказ запасных частей Volvo максимально простым. Заходите на сайт volvogroupshop.ru и выбирайте онлайн из огромного ассортимента оригинальных компонентов. Удобство интерфейса, личный кабинет, мгновенная оплата. Именно так. Запчасти по клику. Экономия времени, экономия ресурсов, ну и, соответственно, оптимизация доставки, логистики по доставке. Хотел бы здесь отметить российскую команду Volvo, которая первая в группе сумела реализовать этот онлайн-проект и запустить его в реальную жизнь. Так что, welcome, пользуйтесь этим продуктом. Ну и в завершении своей речи я бы, конечно, хотел снова вернуться немножко к завтрашнему дню. Все мы с вами причастны к развитию коммерческого транспорта, верим, что его будущее будет определяться высокотехнологичными средствами транспорта и современными интернет-решениями. Электромобильность, подключенность, автономность. Это как раз те направления, которые уже сегодня показывают колоссальный потенциал для оптимизации затрат в нашем сегменте. Потенциал для роста качества оказываемых услуг. Я не случайно упомянул слово «вера». Рогер тоже уже об этом сказал. Да, дорогие дамы и господа, сегодня у нас российская примера подключенного,
автономного электроавтомобиля «Вера». И что уникально в нашем продукте, то что за очень короткий срок, меньше года, этот продукт прошел путь от концептуального решения до практической эксплуатации в реальных условиях торгового порта Гетеборга. И я уверен, что наш рынок тоже заслуживает таких инновационных решений. И в наших силах это осуществить. Огромное спасибо за внимание. Я всем желаю хорошей выставки и добро пожаловать на стенд.